Бойцы Легиона «Свобода России», Русского добровольческого корпуса и Сибирского батальона записали совместное обращение к российскому диктатору Владимиру Путину. По их словам, весь мир уже несколько дней наблюдает, как Белгород, Белгородская и Курская область превратились в зону активных боевых действий. Однако Кремль препятствует эвакуации местных жителей. В обращении Путину они заявили: «Из-за твоих амбиций продолжают страдать и гибнуть мирные люди. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны боевых действий». Добровольцы отметили, что выборы давно уже превратились в полный фарс. Они требуют прекратить загонять людей на избирательные участки под бомбы и артиллерийские обстрелы. А также добавляют, что России нужны немедленные и коренные изменения. Поэтому они бросили Путину вызов. Если ты готов обсуждать будущее нашей страны без диктатуры и авторитаризма, мы со своей стороны готовы к такому разговору. Если у тебя сохранилось мужество и ответственность, выходи с нами на связь любым удобным для тебя способом. В то же время, как заявил начальник Главного управления разведки Кирилл Буданов, российские добровольческие батальоны не планируют заканчивать военную операцию на территории приграничных с Украиной областей России. Об этом он рассказал в эфире телемарафона. Насколько нам известно, они не собираются заканчивать в ближайшее время и будут делать все, на что им хватит сил. А как мы видим за последнее время, силы у них достаточно и есть. Буданов отметил, что батальоны добровольцев уже нельзя назвать группировками, так как они становятся силой, которая со временем может стать еще большей. Я думаю, что к ним будут присоединяться многие силы различных оппозиционных движений Российской Федерации, которые находятся как внутри их страны, так и те, которые временно находятся за рубежом, но хотят возвращаться обратно. Также глава разведки отреагировал на заявление российского добровольца Алексея Барановского об возможном обмене российского поселка Теткино на украинский оккупированный Мелитополь. Я слышал и видел такой факт. Я бы с радостью. А как там будет, давайте посмотрим. В то же время в российском Белгороде снова звучат взрывы. Утром 17 марта произошли очередные прилеты по городу. Повреждены автомобили и жилые дома. А в Славянске на Кубани Краснодарского края РФ беспилотник атаковал еще один нефтеперерабатывающий завод. Видео пожара опубликовали в сети. Неспокойно 17 марта и в Подмосковье. По данным российских телеграм-каналов, ночью 2 беспилотника атаковало аэропорт Домодедово. Еще один совершил атаку утром. По словам мэра Москвы Сергея Собянина, все атаки дронов якобы отразили.